Джалалуддин Руми, притча о том, как помойная муха мнила себя кормчим. То, что прочтешь ты в этой небылице, пусть никогда с тобой не случится. Однажды муха стала вдруг хмельна, а хоть она и не пила вина, она по морю океану смело плыла и словно кормчий вдаль глядела. Сказать, вернее, на листике плыла, по луже, что осталось от осла. За век свой муха всякого немало о кораблях и о морях слыхала. И так в тот час она, не зная горя, как кормчий и моряк плыла по морю. Хоть это море сотворил в саду осел, что справил малую нужду. Иной, толкующий учение сухо, не более мудрец, чем кормчий муха. И речь его, что сходит с языка, зловонно более, чем глубока.